чому Ти меркантильно, говорять лише не в дахи. Дивіться. Это она меркантильная женщина или ты дешевый мужчина? Причем меркантильными называют женщин те мужчины, которым просто нечего предложить. Но давай посмотрим правде в глаза. Ты же не хочешь женщину с неаккуратными ногтями, с какой-то плохой кожей и в старых одеяниях. Скорее всего, ты хочешь красивую, ухоженную, чтобы еще выглядела моложе своих лет. А ты знаешь, сколько стоит быть такой женщиной? Косметолог, парикмахер, педикюр, маникюр, ресницы, что там только нет. И сколько она вообще время тратит, чтобы выглядеть так, как тебе нравится? Так почему, если она хочет мужчину с достатком, то она меркантильная? Но может быть это ты меркантильный, потому что хочешь получить всю красоту бесплатно. Мужики, никогда не жалейте денег на своих женщин. Ведь иметь рядом с собой красивую женщину – это привилегия. А за привилегию, я надеюсь, ты догадался, нужно платить. Когда тебе говорят, ты меркантильно, посмотри, кто это каже. Той, кто сам ничего не дает, але хочет все отримати. Это ярлик, яким человек хочет знецінити твои стандарты. Меркантильно выгадали те, кто не может себе позволить женщину, которая знает, чего она варта. Как стать такой женщиной? Рассказываю на интенсиве, самооценка, детали в описании.